зачитать. Соберите друзей вместе, а врагов пошлите прочь. Без красивых фраз и лести превратите утро в ночь. Перестаньте думать завтра, а задумайтесь вчера. Честь не купишь поздно ночью, честь рождается с утра. И всегда вперед смотрите и не прячьте гордый взгляд. Первый номер — победитель, а второго засвистят. В мире много есть примеров, есть закат и есть восход. Победителей не судят, им везде свободный вход. Часто близких мы теряем, с сожалением потом. И врагов всех восхваляем словом, иногда пером. И не вздумайте построить хрупкий замок на песке, и его волною смоет, пыль останется в руке. Как же хочется напиться чем-то чистым из ручья, правдой можно отравиться. Ведь она у всех своя. Не суди, судим не будешь. Не страдай ни за кого. Отпусти, кого захочешь, но оставь лишь одного. Друга верного навеки он не бросит, не предаст. С ним идти тебе по жизни, он твой друг, он не балласт. Нет, не все марионетки, ты делать вывод не спеши. Это просто люди в клетке, без идеи и души. Может, верная подруга, я готов ей песни петь. Тяжело найти мне друга, за кого бы умереть. Книгу судят по обложке бездари и простаки. А задумайся немножко, ведь вся суть, она внутри. Друг поймет, он не осудит, и его ты не суди. Сам задумайся немного, где вся суть в тебе внутри.